Здравствуйте. Это поэтический театр «Семь океанов». Когда-то, очень давно, много-много лет назад, на одном из литературных музыкальных фестивалей я услышал такие строки. «В полночь, когда вьюга выла да мела, звонарю подруга старца родила». Что? Что-то такое, подумал я и бросился искать этого автора. Но мне сказали, да это вот Геннадий Жуков, можешь с ним сам познакомиться. Мы познакомились, и в тот день я много-много слушал стихов и песен Геннадия Викторовича Жукова. Для меня это был тогда по-настоящему такой вот филологический удар, если хотите. И вдруг, спустя еще какое-то количество лет, я узнаю, что Геннадия Викторовича с нами больше нет. Я говорю, как же так? Его ведь даже толком не успели напечатать. О нем не знает наше общество. И я понял, что эпоха в очередной раз прозевала гения. Сегодня в нашем поэтическом театре «Семь океанов» Геннадий Викторович Жуков. У маленькой мамы в прорехе халата сияло набухшее нежное тело. Носок бесконечный вязала палата, стенала, сопела, носами вертела. Зачуханный доктор по розовым попкам похлопывал рожениц в знак одобрения. И в этот же час совершалось творение. Квелы вопили творение. Детей фасовали по сверткам, по стопкам, и в мир вывозили носами вперед. И был там один. Он чуть было не помер. Не понял, как нужно дышать. Но не помер. Потом он смеялся, как льдинка в бокале, а прочие свертки над ним хохотали, мол, экая втучка, мол, выкинул номер. Не понял, как нужно дыфать, но не помер. Не понял, как нужно дыфать, идиот. А он и не понял, и он не поймет. Он будет смотреть им в глаза, не дыша, в мальчишечьи рты, в пузырях и сметанах. О, выдох и вдох. Два огромных шиша, два кукиша, спрятанных в разных карманах. Пульсирует мир, и пульсирует он, как выдох и вдох, неизвестной причины, и он, не дыша, подглядел, как мужчины пульсируют мерно в объятиях жен, и как равномерно пульсирует плод. Гудит, наполняясь таинственным соком. На все поглядел он задумчивым оком, и все он оплакал, смешной идиот. А все потому, что за выдохом вдох. И мир опадает в свистящие щели, и мир опадает, и лишь асфадели, цикуты, амброзия, чертополох. И он оглядел эту даль, эту ширь. Да, он оглядел и сказал, это плохо. И выдохнул, выдул вселенский пузырь и честно держал до последнего вздоха. В магазине, где продают брюки в полосочку и поперек, я купил продольную флейту. Брюки стоят столько же, но они не такие теплые, как флейта. Я учусь играть на флейте. Поверьте, это только говорят семь нот. Это семь чувств. Поверьте. Первая до была еще до слуха. И у кого нет слуха, а есть только слухи, нередко путают ее с нотой ми. Милой нотой осязания мира. Меж осязанием и слухом нота ре, как ревнивое око в ресницах. Здесь вечная нота фа, как выдох носом фа, как выдох носом фа, когда чуешь всякое фуфло. Здесь странная нота соль, чтобы жизнь не казалась сахаром. Здесь вечная нота ля, как ля в зале, ля-ля в кулуарах, как ля с трибуны, ля-ля в очереди. Спросите лабуха, слушай, а где играть шлягеры в ля-ля миноре? А высокая нота си, чистая нота си, кто способен на чистую си, тот способен на многое.
Но холодно, и кровь уже не греет, лишь печаль, лишь крик, лишь шепот невзначай. Уходит с выдохом любовь, пока учусь играть на флейте. Не моя вина, еще не выпита до дна, святая эта флейта, но уходит с выдохом вино, пока учусь играть на флейте. Но вы же слышите, как это звучит? По парам, парам, звуки двоятся в ночи. По парам, парам, и лишь сквозняк звучит в моем ключе. Чем мне быть на этом свете, чем? Если звуком, то хотя бы звук. Ветры взвейте. Ах, быть поэтом ветреной мило, пока еще не кончились чернила, и авторучка ходит на пуантах вслед музыки печали и любви, и образа талантов в аксельбантах преследуют 17 годов всех девочек. Ты к этому готов, о мой собрат, ходящий в музыкантах. Ах, быть поэтом ветреной мило, но ради всех святых таи, что уж давно закончились чернила, что флейта рот натерла до крови, что флейта, флейта, продолжение горла, а в горле музыка прогоркала, там вопль один протяжный, ну и что же, держи в руках отвесный вопль до дрожи. Держи в руках, пока не лопнет кожа. Все быть должно на музыку похоже. И даже смерть ее споют потом. А девочкам в бирюлечках и бантах ты накорябай лопнувшим ногтем, что авторучка ходит на пуантах, и будь поэтом ветреным притом. Они убивают цветы и приносят любимым, и пьют, чтобы плакать, и чтоб веселиться едят, и вдох наполняют синильным сиреневым дымом. Они позабыли, есть мера, все мед и все яд. Они правят пир, это траурный пир. После пира они будут есть своих жирных, раскормленных псов. Они позабыли, вот образ гармонии мира. Великий покой напряженных до звона весов. Они говорят, это смерть, мол, такой и такое. Они и не знают, наполнив всю жизнь суетой, что счастье — гармония жизни, мгновенье покоя, а смерть — это вечность покоя и вечный покой. Они строят скалы и норы в камнях, а из трещин сочится наваристый запах обильных борщей. Но больно глядеть мне на этих оплывших женщин, и тяжко смотреть мне на этих оплывших детей. Такое твоим мудрецам и не снилось, Гораций. Здесь что-то не этак, и, видимо, что-то не так. Зачем эти люди меняют состав декораций и в мебели новой все тот же играют спектакль? Зачем забивают обновками норы, как поры? Здесь есть где лежать, но здесь незачем быть или стать. На свалках за городом страшные, смрадные горы, там тлеют обноски обновок, там нечем дышать. И эти забавы превысили меры и числа, и в эти обновки уходят все соки земли. Они не торопятся строить свои корабли, поскольку забыли, что смысл в соискании смысла, что разум без разума в этой глуши одинок, как я одинок без тебя, мой любезный Гораций. Что нужно спешить, ах нет, не спешить, но стараться, поскольку назначена встреча в назначенный срок.
затевал ясный сокол нешуточный путь. Да прилег ясный сокол в степи отдохнуть, а чтоб бес не попутал, расставил конвой, колокольцы опутал белесой травой. Затевала девица недоброе зло, да украла девица одно лишь перо. Темной ночью, когда вся округа спала, утащила девица перо и скрыла. Ай, что задело ни струны, не зацепило, колокольцев не задело. Утащила перо, схоронилась во рву, к лепестку лепесток подбирала траву, жабью волглую шкуру на камне толкала, жгла над глиняной ступой перо и скрыла. Спал пернатый юнец в сновидениях греша, а на запах тоскливый тянулась душа. Знать не ведал юнец, что уж до смерти пьян, покатилась на запах душа, как стакан. Ай, что задело, ни струны не зацепило, колокольцев не задело. А поутру сбежалась под церкву толпа, старый да млад, кто проспался, а кто и не спал, в запрокинутых лицах смятенье и страх. И стоит колокольня до неба в глазах, а поодаль на церкву глядит из окна, до могилы любовь и до гроба жена, а на чистом столе темным зельем дыша, во хмелю да похмелье сияет душа. И взглянул на восток тот, что думал взлететь, и огладил ладонью набатную медь, встал на край, шаг шагнул и расправил крыла, и слетела душа, как стакан со стола. Ай, что задело, ни струны не зацепило, колокольцев не задело. Этот август, и ты, августейшая, сумасбродка, иным не чета, королева, твердишь, а не гейшая, нищета, говоришь, нищета. Тише, братья, сограждане, тише нам не понять. Поглядите на них, с горя кормит голодная женщина сытых ангелов кущ городских. И смотрю я, дрожуясь от холода, в перья кутаюсь в зябкую рвань, как слетаются пенные голуби на ее августейшую длань. Королеву скажу ей, измаялся. Как служить тебе, дух мой и плоть? Скажет, шлюха я, что ты уставился? Поцелуй мою руку, Господь. Лязгнет узда, заортачится конь, вспыхнет зорница степного пожара, лязгнет кольцо, покачнется огонь, всхлипнет младенец, да вздрогнет гитара. Ах, догоняй, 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 чья-то повозка в ночи запропала. Что же ты, Анна, глядишь на меня? Значит, не я, что ж так смотришь устало? Что же ты, Анна, цыганская кровь?
Плачешь с раскрытыми настежь глазами. Стол собери, да вина приготовь. Будем смеяться и плакать над нами. Боже мой, плач, это я творял. В ночь ворота и гремел на пороге. Что-то искал, что давно потерял. И не в конце, а в начале дороги. Боже мой, смейся, а я смех пригублю. Горестный смех твой, единственный яд мой. Плачь, Боже мой, я другую люблю. Вечно до смерти, всю смерть безвозвратно. Боже мой, смейся, легла колея. Под колесо так привычно и странно. Пыль в полстепи, это, видимо, я. Женщина плачет, то, видимо, Анна. Пыль в полстепи, это, видимо, я. Женщина плачет, то, видимо, Анна. Ты просишь рассказать, какая ты. Такая ты, такая ты, вестима. Ты мне понятна, как движение мимо, и как движение непереводимо, как вскрик ладони и как жест лица, и вот еще мучение Творца. С чем мне сравнить любимую? С любимой? Я слово, словно вещего птенца, выкармливал полжизни с языка, из клюва в клюв. Такая ты, такая, дыханием грел, такая ты, такая. И лишь сегодня понял до конца. Тобой моя наполнилась рука. Вот жест всепонимания людского. А слово что? Изменчивое слово, как птичий крик, вспорхнет и возвратится. Изменчивости детской потакая, изменчивостью детскую губя. И лишь прикосновение будет длиться. И только осязание будет длиться. Так слушай же, такая ты, такая. Так слушай же, как я люблю тебя. Вы потом все припомните, как сновидение. Наши долгие томные игры глазами, что ответили губы, что руки сказали, наши разные мысли, полночные бденья. Дом дощатый, скрипучий, скандальных поэтов, полустанок, где ясно цветет бузина. Бузина, что как лилия, светит со дна неглубокой пиалы рассеянным светом. Вы потом все припомните, словно награду, как сухая трава оплетала ограду. Ту ограду, что нас от всего ограждала, под напором дрожала, да не оградила. Потому что жила в нас дремучая сила, потому что легко от всего оградиться. Видно, нужно нам было попроще родиться, чтобы нам не пришлось от себя ограждаться. Все равно вы припомните тайные слезы и как тайную радость припомните горе. Вы припомните город,
Все мы не похожи на любимых людей, что забудутся вскоре. Мне потом все припомнится, как утоление жаркой жизни любимые и унылые лица. Я не знаю, пред кем мне стоять на коленях за случайную жизнь, что до смерти продлится. Мне потом все припомнится. Неведомо, что же. И как есть еретик, буду долго молиться. Не лишай меня памяти смертного Божия перед тем, как бессмертным забвением забыться. Ты помнишь, как все это было тогда? Наливай. Ты помнишь последний дежурный трамвай? На задней площадке ты плакал и пел, а может, не пел и не плакал, а просто смотрел, как она молода. Ей было 15, а это беда. Ей было 15, но ты-то старик, много старше. Ты старше, ты паспорт вчера получил. Ты старше, и нет уже сил вот так без вины целовать эти детские губы. Ты старше на год, и к тому же поэт, что, видимо, старше на множество лет. Ты знаешь, что девочки этой не будет, а будет жена. Да, впрочем, женой и будет она. Квартира должна быть над самой аркой, чтоб фортать ногами, когда вы пьяны. Гитара должна быть убогой и жалкой, хотя бы за тем, чтобы ставить стаканы. Подруга должна быть красивой дурой, хотя бы за тем, чтобы в нужное время она изменила вам с мальчиком Юрой и сбросила с вас непосильное бремя. В подъезде должны отзываться на хрен вам в соседней квартире гудлатые сучки. Соседка лечится в диспансере нервном и гавкаться с мужем с утра до получки. Диван должен быть, словно выпас бараний, большой и удобный, чтоб помещаться друзьям, что приперлись с народных гуляний, с наивностью резвой твоих домочадцев. Но главное, это должно быть окно. Окно, понимаешь, хотя бы окно, одно окно, говорю я, окно окаем, окно в неприкаянном доме твоем. Чтобы смотреть, как резвятся актриски, музы на птичьих правах, без прописки, две вертихвостки, две канарейки скачут весь день, поливая сизолейки, и предъявляют вошедшие в раж Господу задницы цвета оранж. Или должно быть на крышу окно, чтобы по крыше скакать в кимоно, чтобы валяться, в чем мать родила, чтобы под нами мила и мила вьюга внизу у оконца в подвале, там, где художники жизнь пировали, там, где вдали от земной суеты девочка спит, обнимая холсты.